В общем, вот тут живет огромный бобер. И посмотрите, как он просто точит деревья. Куда ему? Куда? Что он собирается с этим огромной, с этой ивой делать? Вот. Это он здесь наточил. Как его тут не придавило этим стволом, когда он начал падать. Очевидно же, он начал падать, когда он его грыз. Блин. Это ж как он просто, офигеть, как он все сточил. Вот этот пенек он еще лет, видать, 10 назад сточил. И вот здесь, охереть, вот у него резцы идут, как стаместкой просто вырезали.